Всем здорово. У двигателя, короче, какой-то типа свиста появился. Сейчас я покажу. Ну вот, слышно? Короче, будем искать проблему в чем. Как найдем, я вам скажу. Ну и покажу. Вот, проверили мы тут. Сначала думали, может, и успокоитель трется. Так, потом клапана отрегулировали. Звук, короче, так и не пропал. И в итоге сняли впускной коллектор. Просто сняли его. Короче, звук пропал, и оказалось, вот эта вот прокладка, короче, просто так была прижата. Но еще и болт. Вот. Видим, какой. Вот. Предыдущие владельцы, короче, так вот сорвали тут. Ну и на герметик посадили. Шайба была, убрали. Ну и все, сейчас вроде заведу. Вроде как пропал. Ну вот такой был коротенький ролик. Может, кому-то поможет. На этом у меня все. Всего доброго, до новых встреч.